приветствуем друг друга ласками. Улыбочкой. Целую. У всех хорошее настроение? Да. Ребята, пожалуйста, скажите мне, что такое Родина? Что обозначает слово Родина? Это где твой дом? Это где ты родился? Где твой детский сад? Где ты живешь? Где твоя страна? Где твоя школа? Где твоя школа? Где твоя земля? Где твоя работа? Где ты родился? Где твои близкие? Где твои родные? Где твои родственники? Конечно, ребятки, вы меня порадовали, но раз вы сказали, что Родина – это твоя страна, значит, наша страна как называется? Кыргызстан! А если наша страна Кыргызстан, значит... Что понравилось? Мне понравился мне река, мне горы, мне водопад, мне орел, мне розовый, а мне мне вот эти, мне все Ребята, конечно, вы увидели величие гор, видели красоту лесов, полей, джайло, красоту, конечно, и увидели жилища, юрты, вы увидели озера, вы увидели реки, но, к сожалению, наших животных и растений становится все меньше и меньше, меньше и меньше, и они все занесены в Красную книгу. А почему именно этот цвет выбрали? Почему ее назвали именно Красной книгой, Карина? Да, потому что надо не убивать животных. Так, пожалуйста. Красный цвет обозначает стоп. Так, почему? Не желтая, не синяя, не синяя, именно красная. Это цвет тревоги. Цвет тревоги, Цвет опасности. цвет опасности. Значит, не надо убить. Так, Он предупреждает. цвет предупреждения, тревоги. Это сигнал Чтобы люди опасности. посмотрели. А что опасного в этой книге? Что опасного? Что животные занесены в Красную книгу? А, животные занесены в Красную книгу. Но Красная книга еще предупреждает, как сохранить животных, растения. Красная книга еще нам говорит о том, что мы узнали о животных, о растениях как можно больше. Но я вам хочу открыть секрет. В Красной книге есть зеленые страницы. Это очень радостно, что некоторые животные и растения занесены в зеленые страницы этой Красной книги. Почему? Потому что человек успел их сохранить. Скажите мне, пожалуйста, ребятки, скажите мне, пожалуйста, ребята, а какую роль играет и природа, растения для животных? Это их дом. Это их дом. Лекарство. Так, это лекарство для животных. Они очищают Для животного мира. Они очищают воздух. Так, Очищают они дышат кислородом, Маргарита. едой. Для животных растения это еда. Конечно, это еда. А вот у Майка говорит, одевает. А это для человека. Какую роль несет растение для человека? Конечно, она одевает. А во что она одевает? Лечит. Во что одевает? Какое растение нас одевает? Хлопок, лен. Так, Делает красивее. делает человека красивым. Конечно. Здоровым. Лечит его. Лечит нас. Кормит. Кормит нас. Еще. Мы их употребляем в пищу. Мы употребляем их в пищу, и мы дышим кислородом. Да? Ребята, а вот вы выехали на природу. Скажите мне, пожалуйста, а как вы должны вести себя на природе? Как вот вы должны вести себя? Нельзя топтать цветы. Нельзя топтать цветы, не бросать мусор, Не срубать деревья. не срубать деревья. Не бросать мусор в землю. Так, на землю. Не надо цветы рвать. Не надо рвать цветы. Еще. Не надо деревья
Срубай. Срубай деревья. Султан, Надо тушить костер. не надо разжигать костры. Даже не тушить вообще. А зачем костры? Что получится, если мы оставим костры? Пожар. Лес горит весь, вся наша природа. Конечно. Надо ходить по тропинкам. Нам нужно ходить по тропинкам. Топтать цветы. Конечно, не нужно топтать цветы. А как сохранить нам животных? Это звери, птицы, насекомые, рыбы. Как нужно их сохранить? Я же нельзя засорять. Что засорять? Озера. Озера. Еще. Не надо убивать их. Убивать не надо. Леса убивать. Не нужно вырубать леса. Конечно. Тогда наши животные, это от нас с вами зависит. Тогда наши животные, наш весь животный мир, наши растения сохранятся. И наша книга красная станет не толще, она станет все тоньше и тоньше. И в ней будут появляться все больше и больше зеленых страничек. Те животные растения, которых мы сохранили. Да, ребятки? Молодцы. Ребята, мы очень много говорили о Красной книге. И каждый из вас выбрал себе любое животное, растение и изобразил в своих рисунках. Вот что вы изобразили, ну-ка? Все рисуем. Лачу. Шестая сова. Сухости осман. Булгу. Правда, замечательно у нас рисунок? Да. Давайте мы себе похлопаем. Этот сундучок у нас приготовил нам очень интересные задания, вопросы, загадки. Что за задание? Кто прочитает? Вопрос. Готовы? Да. Я тоже готовлюсь. Назовите мне государственные символы нашей страны. Дим. Флаг. Дети, а где вы видели флаг? На столбах. Так. На торжественных На парад Победы, на площади У Алатау. себя на футболе. Так. Парадах. На парадах. На границе. Возле белого дома. Давайте в горах. На чемпиона. Так, ну когда спортивные какие-то олимпийские. А? Ну, где дом? Правительство наше, да? Правительство. Молодец, Софийка. А где вы видели герб? На монетах. Что же нам этот в нашем сундучке? Что за задание? Собери. Собери пазлы. Собери пазлы. Значит, мы будем собирать пазлы нашей красной книги. Пожалуйста, все распределились. Ничего, вперед сюда идите. Так, потому что у нас картины очень большие. Говорит о том, внимание, чуть-чуть потише. Работаем тихо, быстро. Громко. Готов еще. Пожалуйста. Полина. Кто это? Акташ. Белый барс. Белый барс. Какой замечательный мамон. Так. Так. Ну, давайте быстренько. Так, убирайте. Белый аист у нас, конечно, белый аист. Белый аист. Смотрите, какой у нас красный бок шикарный. Так. Молодцы. Когда мы с вами узнаем, что у нас получится в ваших листочках. Хорошо? Да. Это у нас была игра с вами, которая называлась «Морской бой». А игра «Узнай, что получилось». Кто хочет работать в доске? Так, выходи, Саня. Взяли простой карандаш. А Санина будет работать у доски. Красная точка. Вы увидели красную точку, поставили. R2 нашли, да? Соедините R2 с L2.
R15 соедините с R10. R10. Стоп. Соединяем. Что это юрта? Где вы слышали? Юрта – это жилище. Жилище? Кого? Конечно. Да, молодцы. А сейчас мы будем разбирать с вами слово юрта. Пожалуйста, кто не хочет сказать, какой первый звук в слове юрта? Выходи к доске. Это мягкий согласный звук, обозначается зеленым цветом. Парный, не парный? Не парный. Звонкий, глухой? Звонкий. Молодец. Это гласный звук, обозначается красным цветом. Молодец. Ну, переверни его слегка. А почему его назвали гласным, София? Почему он гласный? Так, можно попеть. Еще кто мне найдет следующий звук, третий звук в слове юрта. Пожалуйста, Амир. Один. Амир поднял руку. Так. Называй его. Молодец. Это? Это твердый согласный звук, обозначается синим цветом. Переворачивай, посмотрим, правильно? Парный, не парный? Парный, не парный? Нет. Не парный. Звонкий, глухой? Ну, проверь. Звонкий. Конечно, звонкий. Молодец, молодец, умничка. Так, кто мне найдет следующий звук в слове юрта? Юрта. Пожалуйста. Да. Так, это слог или звук? Слог. Слог. Почему? Выходи к доске. Так. Что за звуки живут в нашем слоге? Так. Ты или А. Молодец. Ты. Какой звук? Твердый. Согласна. А на А, то есть согласный. Не А. А гласный. Гласный. А ты какой он у нас? Переворачивай. Так. Ты. Ты какой звук твердый согласный? Он парный, не парный, ребят? Парный. Парный. Пара какая? Д. Молодец. Звонкий, глухой? Звонкий. Ну, проверь. Ой, глухой. Молодец. Умничка. Теперь придумайте мне предложение, где есть признак предмета и действие предмета со словом юрта. Пожалуйста. Юта стоит на... Красивая юта стоит на дерево. Молодец. А теперь придумайте мне предложение, где есть короткие слова. А что такое короткие слова? Предлоги. Это предлоги. И сложные слова. А что такое сложные слова? Это Из двух слов? Нет, подожди, из двух слов образуется, из двух разных слов образуется одно слово. Пожалуйста, Эмилия. Над юртой летит... Ну что? Над юртой летит вертолет. Так, вертолет первый? Самолет. Или самолет? За юртой растет мухомор. За юртой растет мухомор. Дальше заглянем. Да. Наш сундучок волшебный. Так, что это там у нас такое? Озера Кыргызстана. Наши любимые реки, озера Кыргызстана. Расскажем. Озеро Самочеве. Что ты можешь рассказать об этом озере? Давай, София. Так, еще что можно рассказать? Подожди, давай. Замерзает. Озеро покрыто дикими яблоками и грушами. Юг. Молодцы. Еще есть? Так, еще есть у нас. сам Так. Нет, давайте так. Пожалуйста. это Река. река Нарын. Молодец, река Нарын. А как у нас переводится река Нарын, Саша? Это самая узкая. Узкая и самая главная. И широкая. И длинная. И главное, да, в нашем Кыргызстане? Нарын. Конечно, Нарын. И у нас последняя река и водопад. Ага. А вот Софийка,
Водопад. Водопад Асланбок. Большой Еще раз, где люди отдыхают и умываются. Так, люди не умываются, а что они делают? Ну, да, эту водичку. Начинаем. Колдору, Веселей. шаг-шаг-шаг, утро рыбы, стак-стак-стак, колдору, шик-шик-шик, и нибы, шик-шик-шик, бирмуна, и она, теке-реки, карлана, биротурду, биртурду, колдору, шик-шик-шик, она травы, кашки, чому пизда, ойному, кринж, акрын, ойному, улантавы, сапахты. Ой, молодцы. А готовили? Да. Задание. Шифровка. Ваша любимая Шифровка. расшифровать слова и сказать, как эти слова переводятся. Кто расшифрует слово, мне скажет на ушко. Хорошо? Хорошо? Так. Алма это нам батон. Ой, как они любят. В нашем сундучке самый лучший подарок это вот вы все уже умеете читать, а это книги у нас, да, разные они, эти сказки, так еще и сказки, и истории, еще и раскраски на кыргызском языке. И очень будет замечательно и хорошо, что детки будут читать все сказки